Скажу, у меня есть информация, опять же, ну, к сожалению, инсайдерская, в том плане, что наши бойцы платят взятку, чтобы постоять на блокпосту. <гум> как ну, так, на пропускном пункте. Це та, як те, ну, даишники да, платили. Да, да, шоб, да за, кусок, за кусок дороги, щоб со своим знаком бегать и штрафуватися. То же самое происходит и сейчас. Действительно, на тактическом уровне. Кстати, та сторона. А, и даже так скажу, Российская Федерация уже с этим начинает бороться. А борются тем, что подразделения российской армии выходят и осуществляют обстрелы наших позиций для того, чтобы разрушить этот договор. Выходит артиллерия, и обстреливает наши опорники для того, чтобы разрушить договор. А как в, через, в такие способы разрушить? А потому что получается, что они договорились с, с той стороной, не, не, не стрелять и осуществлять какие-то там контрабандистские действия. Да? Тут выходит российская артиллерия, бабах, по нам огневой налет, наши звонят, говорят, вы что, угу. мы же договорились. Ну, маятся на вас, есть... на працюете. Да, да, да. Они именно на разрушение вот этих вот связей на минимальном уровне. Иногда даже, кстати, по своим позициям они тоже лупят, тоже.